ребята, сегодня у нас очередной онлайн-урок. Сегодня тема урока «Система охлаждения двигателя». Система охлаждения двигателя предназначена для отвода тепла от прогретых частей двигателя. Прогретые части двигателя – это двигатель внутреннего сгорания. Сгорание происходит внутри. Там идет нагрев деталей. Чтобы этот нагрев не мешал работе, его охлаждают. И вот для этого придумали внутри двигателя систему охлаждения. Система охлаждения состоит из двух кругов. Малый круг, большой круг. Малый круг находится непосредственно внутри двигателя. Она отводит тепло от нагреваемых частей. Нагреваемые части какие там? Головка цилиндра, цилиндры, поршня, клапана. От всех этих деталей надо отводить тепло. Вот малый круг, он обозначен внутри двигателя. Он проходит и охлаждает его по всему внутреннему периметру двигателя. Есть второй круг, наружный круг охлаждения. Большой круг охлаждения, вернее его называют, он проходит через радиатор. Через радиатор. Вот для того, чтобы пройти через радиатор, у нас есть выпускающий термостат, предназначен для регулирования температуры внутри двигателя. Термостат – это такой аппарат, который сделан из перепускного клапана, внутри которого находится жидкость. Вот эта жидкость нагревается и расширяется. Расширяется, открывает клапан. Идет вода по большому кругу через термостат. Поступая в радиатор, верхний бачок, она опускается по каналам радиатора, по трубкам, там сделаны из медных или алюминиевых трубок, опускается через сердцевину и поступает в нижнюю патрубку. В нижнем бачку через патрубок обратно поступает малый круг охлаждения. Когда температура воды падает, проходя через большой круг охлаждения, термостат обратно закрывается и продолжается цикл работы. Термостат, он придуман для того, чтобы вот защитить малый круг для запуска двигателя. В северных районах или же в средних климатических зонах вода охлаждает, температуры воздуха холодные. Чтобы прогреть в это время двигатель, вот этот термостат помогает, закрывает большой круг от малого круга, и происходит легкий запуск автомобиля. Так. Для системы охлаждения есть детали, которые охлаждают. Вот. Для этого подключен сюда вентилятор и наружный поток воздуха, который обдувает радиатор.